Приветики. Сьогодні ще один влог з мого життя. Ми з вами будемо готувати. Далі я вам покажу кучу інтересів, ви досмотріли це відео до кінця, тоді ви краще познайомилися зі мною. Коли всі вам говорять, що вам треба навчитися чогось, я вам скажу, поки самі не навчитеся, то не навчитеся. Мой ремонт в квартирі на моїх очах, і я знаю багато. На даному етапі я чиню проводку, потому що у мене на не працював свід. Я не заказываю мужчину на один час. У меня есть свой постоянный мужчина ночью. Супер умный. Поэтому, если вам что-то надо сделать, никогда не останавливайтесь. Мне пятница тринадцатая. День страшный, как говорится. Не знаю, кому он страшный, кому он не страшный. Мне как простой, так и пятница 13 до сраки. Те старые, которые людям беды, что... Но в целом я понимаю прекрасно, что есть какие-то сценарии. И деньги, деньги, деньги и еще раз деньги. Когда умирает один человек, это трагедия, когда умирает 10 человек, это статистика. К сожалению, но это правда. І багаті, як багатіли, так і багатіють, бідняки останні дні, а пока сны э, постійно типу, присутствуют, знаєте, що як будто все вже, типу, предначертано наперед. І я прекрасно розумію, що я не ката там правительства і ліванга і все тому подібне, Но у мене з какими-то кожним разом все більше какое-то такое дурное понимание, именно в этот раз родилась посмотреть на вот все, что происходит здесь, потому что... предыдущие войны я, я явно не переживала я не чувствую того что я что я была в тех годах мне кажется что именно в тех годах я пропустила вот а была до вот эти вот платья такие знаете типа там королевское такое вот у все так я беру кабачок Сегодня... Я, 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 короче, себе придумала сама рецепт. Я сейчас приготовлю, если оно будет вкусно, то можете рубить это так само, если нет, то нет. Потому что у меня есть только несколько коронных блюд, которые я умею делать, а все остальное я делаю спонтанно, так идеальное, шикарное, я не знаю, ну, ну, ну нужно меня хвалить. Сегодня сделала проводку, ну как проводку, вообще все лампы мастер, но я все эти шнуры, все лампы почти прикручивала я сама. У меня Олега нет времени, а у меня время есть. Я работаю сама на себя, делаю массажи сама на себя. Прихожу в салоны, когда меня приглашают хозяева салонов, там я работаю на процент. Но лично я сама в Інстаграмі можна до мене записатися, хто з міسكвого лично до мене на масаж. Теж саме можна там, як ви через кого-то у там, ну, я раніше ходила до мами, да. Але зараз вже сама на себе. Чесно не розпожу, тому що, як і говорить, нельзя рассказывать то, что ты себе запланировала. Ну, в цілому, у мене все хорошо. В плані в плані такому все хорошо. В плані другому, діла як бабкин. Помните, я вам в предыдущем видео говорила, что я собираюсь в бабки. Была я у нее. И это еще один развод столетия. Не знаю. Я взяла один кабачок, но ну, такие капитальные, то есть килограммов. Были такие, дуже крепкие был. Натираю на терочке. Так вот, пошла я, короче, туда, потому что у меня моя подружка, ну как подружка, коллега моя по работе, очень хвалит многие, кто занимается вот этими всеми, как говорится, нетрадиционными качаниями яиц, ее знают. Я не буду оглашать, но мне нафиг не требует. Короче, я поехала. Плюс я хотела посмотреть, что э, она мне скажет. И плюс я хотела узнать, есть ли на мне порча или нет. Потому что э, я же посралась со своей бывшей подружкой. да, Она там свечи за меня палит. Короче, все такое. Я еще раз подтвердила одно прекрасное Понимання, которое я розкажу попозже. Виділи, там черга була, ну, ніби сказали, що це ще не багато, що, що буває ще більше. Замерзла, бо дуже зимно було в ноги. Часний будинок, і сидіть було коротше, холодно. Дома я прибралася в 12 з копійками ночі, щоб ви всі розуміли, в комендантську годину. Коротше, я зайшла. і я. Ничего не говорила. Ни о себе, ни кто я, ни с какой проблемой я пришла. Не это самое. Она меня даже не спросила, как тебя зовут. На секундочку. Все, что она говорила, было все мимо. Просто вот так вот, ну, мимо. Я прекрасно, когда была там, я понимала, что она хороший психолог, и она каком-то случае имеет место быть потому что она дает людям надежду люди которые были там они выходили ждали друг друга она дает им надежду поэтому в целом я ничего против не имею но в том что она что-то видит я просто уверена что она не видит ничего во первых она я только зашла я говорю лично за себя Она сразу почала мене рассматривать, что ты прийшла. Я говорю за компанию. Она так, типа, смотри. Это яйце рисують на бумажке яйцо. А я прийшла з ну, домашними яйцями, типа яйцами качаться, да? От. Це наша аура. Це верхній світ, це не нижній світ. Эта аура отвечает за... Письку. Эта аура отвечает за душу. Эта аура отвечает еще за что-то. Ну, короче, такое вот рассказывает. Я реально 20 минут, думаю, боже, там люди уже, наверное, померзли. Э -э Ждать вот это, пока она мне рассказывает вкусный сынитницу. Я бы назвала это так. А потом такая сидит, смотрит на меня, такая говорит, а что ты дома не пришла? Я говорю, за компанию. Она говорит, ну ты же сама все знаешь. Я говорю, знаю, что. Она говорит. Ну, что ты такая, как я. Я думаю, нихуя себе, вот это поворот. Что это я такая, как вы? Ты чем занимаешься? Я говорю, массажистка. А я так и поняла, что ты людей ликуешь. Я говорю, я не ликую, я делаю антицеллюлитные массажи. Классный, вот, не то, что отзывов, а вот люди ко мне звонят, мои девочки, которые ко мне приходят. И каждая просто с утра, говорит, она говорит, минус 2 килограмма, минус 2 сантиметра. Но я просто настолько выкладываюсь, я сама прошла кучу-кучу этих салонов, они уже делают на отъебись. Я, так как еще, знаете, как говорится, работаю на свое имя, я делаю охуительно. что, э, Сколько ты делаешь массаж? По времени. Я говорю, ну, в зависимости от телосложения человека. Типа, в целом у меня как бы 50-60 минут антицеллюлитный полный. Я да, всегда делаю спину, короче, это уже такое, знаете, отдельно. Я говорю, ну, в целом, м -м вот так вот. Она говорит, тебе нужно делать только 40 минут. Потому что ты свою карму отдаешь, ты свою силу отдаешь. Э -э Сходи в церковь, возьми, типа, церковную маселку, і додається масло, в масло, з яким я працюю з людьми, да, типу, щоб, коротше, від мене, ну, щоб я типу, не приймала на себе там, чужу енергетику, скажімо так. Хорілилася з людьми, щоб я типу, робила от поменьше, тому що я дуже їх типу, саме. сказала, що у мене сильні руки в плані енергетики і, і що я ще поки типу, не відкрила свій потенціал. Волосина, блядь, дебом стала, це, мабуть, Это, наверное, мои волшебные способности открыли, да? Короче, что я сейчас дуже нарікалася потенціалу, я буду лікувати руками і того типа м-м Ну, короче, якого чорта дні прийшла, якщо у мене немає проблем. Е, проблеми є у кожного человека і ментальні, і любые, но ні один человек вам не скажеть Глядя вам в глаза, какая у вас проблема, пока вы сами ему не намекнете, а дальше он начинает выдумывать вам на чем свет стоит. Когда-то еще в моей молодости до знакомства с моим Олегом у меня были другие отношения, и он меня записал к бабке, вернее, не к бабке, а к гадалке по картам. Он сам туда лазил, короче, меня туда потащил. Я уже просто оставлю за кадром то, что она мне наговорила, но я сделала все наоборот. Вот просто все, что она мне сказала, я сделала абсолютно все наоборот. Во-первых, я не то, что ей не поверила и не хотела ей верить, потому что никто не может сделать мою судьбу, кроме меня одной. Никто не может вылечить мое тело и мое сознание, кроме меня одной. Никто не может поставить мне мозги на место, кроме меня одной. Даже если я выпью какие-то таблетки, это просто на какой-то момент одурманит меня, но это не вылечит проблему. Я все в своей жизни набиваю шишки на своих ошибках. У меня, я могу сказать одно, у меня нету каких-то там глобальных таких типа, да, там проблем. Ну как глобальных проблем? Ну, проблемы есть у всех. Я не жена олигарха, я не дочь богатейших людей и все остальное. Но в моей жизни всегда я заметила одну тенденцию, что если я прям очень-очень-очень сильно чего-то хочу, мне вселенная, пусть это называется так, йога, там, иголки, все такое, она мне дает какую-то мысль, какую-то идею. И когда я не ленивлюсь, когда я м -м, делаю что-то, мне идет какой-то флешбэк. Сейчас я, конечно, хочу больше флешбэка, потому что я хочу машину. Но, видно, я не настолько сильно стараюсь для того, чтобы этого достичь. Но я знаю, что я хочу. Я наконец-то... Ну, как наконец-то? Я всегда плюс-минус хотела, но у меня всегда как бы мысли меняются. Короче, я себе зарапуканную цену, забегаем на пари, да? Но я вижу, как говорится, направление, к которому я и ближусь. Вы деталь, я говорю, одна. Она сказала, что это значит похрестники. У тебя есть дети Я говорю, да. Она сказала, что это значит хрестник. Во-первых, у меня хрестника то пошло. У меня один мальчик Владлен. Первый хрестник, которого я похрестила, мне было 23 вроде бы года. И второй мальчик Тимурка, моей кумы Алинка, с которой мы поддерживаем отношения. С первым хрестником Владленчиком. Я не имею девочка, в которой я хрестила ребенка. Мы с ней работали в Швейном цеху. Она сама из Николаевской области. Она потом была в Польше. И, короче, когда она была в Польше, я ей позвонила. Я старалась как могла поддерживать эти отношения, но она всегда предвзято ко мне относилась, как будто я ей обязана. Вот прям я ей должна. Меня это очень обидело в последний раз, когда я уже была в Польше. Она прям типа, а ты даже не это самое, не хочешь малого, поздравляю. Я поздравляла малого, когда я была здесь. Я отсылала ей посылки, которые она не хотела забирать. Я всегда пыталась держать контакт. Когда меня... Знаете, я вот так скажу. Когда я к тебе хорошо, когда я к тебе звоню... Будь добра, и хотя бы раз в неделю ты ко мне перезвони. Потому что такое впечатление, что я в этой жизни родилась, блядь, быть всем должна. И я еще расскажу, что меня вселенная, скорее всего, учит, что я никому нихуя не должна. Кроме тех людей, которые помогают мне, и которые со мной близкие. Вот моя мама, мой отчим, мой Олег, моя Злата и его мама, его сестра. Все. Вот этих людей я не забываю. Мне даже на них хватает купить свечки в церкви, если на то пошло. А все было поздравить А ты меня когда последний раз поздравляла. Я за малого всегда оставлю свечку за здоровье. Я всегда помню, что у меня есть хрестник, но то, что у него мама просто э, психически неуравновешенная, знаете, я родила своего ребенка, она ни разу даже она не, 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 не то, что не спросила, то есть когда я ей звонила уже будучи мамой. Там привет, как дела туда-сюда, типа она сразу. А что там, типа, вот что-то Владлену надо, Владлену надо. Но я уже сама мама, я э, тоже как бы не в Монако живу, да, если на то пошло. Ну человеческая неблагодарность. Я бы это назвала так. Да. О, сейчас плакать буду, но ну, не из-за того, что я расстраиваюсь. Я волшебная лук. Короче, кабачок, чуть-чуть морковенки, лучок. и два яичка. Я думаю, что хватит два. Блинчики, а типа колбачковые котлеты. Сейчас. Два яйца. Едное и другое. Вот. Короче, сказала, что я волшебница, потом что она мне еще сказала? Что она не угадала по детях, потому что у меня два хрестника. То есть при любом раскладе она проебалась. Первый раз, потому что у меня не двое детей, а это вообще просто, если человек видит, он видит это сто процентов. У меня не двое детей, и у меня вообще, если так, то трое. Короче, ну я ей уже не вдавалась в те подробности. Вот такими приправами приправлю. буду калампоте, и з вами говорити далі. Вот. Что она мне еще сказала? Да, и все. А, она все хотела меня еще вывести, типа по поводу, говорит. Она, во-первых, начала какие-то разные имена называть, вообще рандомные. Ну, в любом случае, вы же люди недалекие, правильно вы понимаете. Когда она говорит... Віжу, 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 віжу Оксана Ірина говорять про тебе, говорять, говорять нехороше, знаєш таких я беру. Сі... Сережа, Сережа, Сережа в дорозі, їде в дороги, Сережа, думає про тебе, любить тебе. Я говорю, поняття не маю, я 11 років замужива, якийсь <сум> Сережа. Боже, в мене однокласників, Сережа, який Сережа в дорозі, якийсь дальнобойчик, мабуть, дивиться мої відоси, правильно? дальше, что она, короче, она меня даже яйцами не качала, она просто кричала какие-то, такой... типа, у меня так мурашки начали по телу идти, типа, неприятная такая, это так, крик, ни молитву, ничего она не читала, короче, такое что кричала, не знаю, а потом она ко мне говорит, сосед, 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 Володимирович, б -б -б -б, якісь якийсь такий... Просто що в голову прийде. І така до мене. Я говорю, ні, я говорю, у мене 11 етажей в домі. Я, я говорю, всіх сусідів не знаю. Не то, що типо, по іменам. Коротше, вона зрозуміла, що з цим на кіно не буде. І все. І коротше сказала, що в мене все заєбісь, Порчі в мене немає. Ну через місяць, типу, якщо хочеш, можеш прийти ко мене Mm. какая-то там маленькая, но ну, все белочки, типа, все желтки как бы у меня на банку выбивала их, они как бы вместе, то есть ауры у меня все закрыты, хорошие ангелы-хранители, в это я верю, спасибо, кто на небесах за меня держит кулачки, спасибо. Я же не такая падшая душа. Вот, и в целом все. Больше она мне ни черта хорошая. Вообще такого чего-то, кроме того, чтобы вот что я запомнила, что сходить вот в церковь, взять реально типа церковное масло, добавить свое масло. Просто даже, ну не знаю, на духовном уровне, да, и просто когда я людей массажирую. Два яйца, кабачки, цивозу. И у меня есть и индюшиный и фарш. Не сама делала, покупала в магазине. Я его сейчас чуть-чуть сюда такой кину. Но я хочу, чтобы блинчик был такой мясной. Я так всегда. Оп. О, чуть-чуть сказала Кену, кинула в пульсе. Ладно, это заморожу, сделаю. Сварила борь, что в следующий раз сделаю суп с фрикадельками. Так что, девочки, такое. Но м -м, могу сказать, что женщина, которая вышла от нее, у нее муж без вести пропавший. И она вышла, она очень долго у нее сидела. Она вышла, и ей она, говорит, она сказала он жив она сказала он жив она видит его где-то он просто где-то убежал когда она начала уже рассказывать свою историю я не буду просто вдаваться в подробности но э, мне кажется что что к сожалению его уже нету но она ей дала надежду искать дальше надеяться дальше жить дальше с другой стороны жуткая правда, страшная ложь, но ты уже знаешь. Или искать дальше, или надеяться. Вот, блин, не знаю. Я хочу искренне, искренне просто мечта, чтобы это все просто закончилось, понимаете? Но оно не заканчивается, оно только углубляется, понимаете? Это сука, вот это богачи между собой срутся, страдают обыкновенные вот просто люди, вот реально и оно не заканчивается, пока кто-то из них не выиграет. Не кто-то из людей, не то, что нам рассказывали в школе, не то, что нам это самое. Вот пока вот кто-то, вот какая-то вот верхушка, я не знаю, уже скоро, наверное, в рептилоидов каких-то поверю, да. Пока вот кто-то из них не выиграет, они не остановятся. То есть тут уже, ну, что такое, съездить там, наверное, в казино, в Монако, деньги попроигрывать. Типа, это уже не цікаво, я так рахую, да. Треба вже от колотити таким от ядерне ось Сьогодні Ізраїль і Іран. Я хоч, знаєте, так скажу, я хоч у своєму житті хоч трохи потусувалася, хоч трошки. Єдине, що я можу сказати, це не, не саме ідеальна моя межа. Так я скажу, знаєте, от і деякі люди говорять, Это идеальная жизнь, которую бы я прожила. У меня сейчас не идеальная жизнь, которую я бы прожила. Она еще будет впереди. Вот лично, как я по себе вижу. Все, к чему я ишла, сейчас просто вот, знаете, называется типа трошки креп крепшая, трошки целовую все, все до чего я типа вот до своей идеальной жизни. Но это еще не конец. И того вздыхать я не собираюсь, и я уверена, что что меня Що ще я буду вам знімати, коли мені буде, там, я не знаю, 90 років. Да, с медицина і це все. Але ж ви бачите, що медицина зараз тоже дуже гарно шагає вперед, Так що влоги мої будуть виходити регулярно, знаєте, на стару бабку буде цікаво дивитися. Ну, я просто типу, говорю, що от... Я багато чого хочу сказати, но я багато чого не, не можу говорити. Я багато чого. Не можу озвучувати, багато чого, типу, з чим я не згідна, Ну, говорить, сколько людей, столько мнений, і скока всього. Єдине, до чого, типу, от, не те, що відео, я завжди вот так рідко виходжу, відео знімати, бо мені здається, що мені треба почати відео, знаєте, як сеанс з психотерапевтом. З чого-то почати і чим-то закінчити? Тобто, щоб відео була якась мораль, якесь понимання. Але. Навіть по своїх пацієнтах дівчатки до мене приходять на масаж. Ми ж не тільки їх масажирою. Ми ж спілкуємося. Я бачу багато різних судьб, багато різних цих понімань, багато різного, що люди переживаються. Як на манікюр приходить, то свого роду психолог. Просто не, не кожен манікюр може там жінка бути цікава, яка може вам щось підсказати. Да. Вот. І просто в людей зараз криша їде. Нас виснажують. Ну, повинні дожити тільки саме стойкі, у всіх психічні э, розстройства починаються. У деяких, дійсно і п'ятнами йдуть. Я теж все добре перенервничала до такої степені, що я піджелудочно відказала, то це вона від чого відказала. Від того, що я така гніда чи це від нервів, що шукала швидкий спосіб подавити свій стрес, не той, який треба, не могла вспоритися з собою, не хотіла говорити. Ну, ну коротше, в кожного різні. Тому ця тема буде продовжуватися, Я вже наговорила на 25 хвилин. Вот. буде продовження вже в следующем ролик. і в следующем ролике я вже пожарю. Я, конечно, наверное, добавлю сюда все-таки муки, потому що вони у мене ще все порозлазяться, А ми з вами встретимся в наступному ролику. Пишіть свої наблюдения, додавайтеся ко мені в інстаграм и Телеграм. В який телеграм, немає на телеграм, я ще не така модна, щоб мати Телеграм. В Інстаграм, в тік -ток, в Фейсбук і тримайте своє моральний спокій. Вірте, вірте своїм відчуттям. Кожна людина, я впевнена, на 100% має свою чуйку і своє шосте. Якщо ви дати після по бабках, вона сказала вам гадості, не ведіться. вона пиздить. Це я вам говорю. Всем пока, гарного дня.